Згідно українського законодавства, досі існує мораторій на купівлю-продаж земельних ділянок сільгосп призначення. Майже у 100% права користування ділянками передаються на основі договорів оренди землі. В связи с тем, что действует мораторий на отчуждение земель сельхозназначения, бизнес пошел по практически единственному варианту. Это получение права аренды на земельные участке. Однако на практике э, все выглядит немножко по-другому. Э, в договорах аренды можно увидеть и 5, и 7, ну, максимум там 8, но ну, до 10. Это исключительные случаи, можно увидеть срок аренды. Такая краткосрочность аренды э, есть риском и проблемой для бизнеса, потому что очень сложно спрогнозировать, э, будет ли бизнес э, в дальнейшем арендовать этот земельный участок, будет ли пролонгация. Чи и инши механизмы – Отримання права користування землею сільськогосподарського призначення на сьогоднішній момент. Существують відповідно з діючим України інші схеми отримання права на землю. для ведения работы предприятий, бизнеса на землях сельхозназначения. Конкретная сделка или конкретная схема рассматривается индивидуально, в зависимости от того, чем будет заниматься та или иная компания, в основном это аграрная компания, какой срок компания хочет утвердить или закрепить в договорах на пользование земли. Разработка и реализация конкретных схем зависит от квалификации креативности ваших юридических советников.